Идеи новаторов рождаются в условиях творческой невесомости, в пространстве, где нет поля земного тяготения в виде догм, неразумного скептицизма, уставшего воображения и разобщенности между полярными научными сферами. Летняя школа аспирантов Баренцева евроарктического региона стала для молодых ученых площадкой, где креативный предел не значился. Открытие было сделано даже в находке непривычной для иностранцев ягоды – черники. Сейчас как раз самый момент ее собирать. So now you can see the berries, so blueberry, and you can try it also. It's very tasty. В этом году черника не урожай, не очень вкусная, потому что лето у нас не удалось. Международная летняя школа – это долгосрочный проект сотрудничества между 5 университетами – Северным Арктическим, Университетом Оулу, Университетом Тромсё и Университетом Умеа в Швеции. В работе школы приняли участие 11 аспирантов, преподаватели и ученые, а также студенты из Китая, Индии и Швейцарии. Все их исследовательские проекты посвящены актуальным вопросам развития Арктики и Баренцева региона. Однако каждый ученый, как фотограф, выбирает свой неповторимый ракурс, под которым он рассматривает проблему. Так, аспирант Бин Янг предлагает усовершенствовать систему вентиляции в домах, чтобы эффективно расходовать энергию. Существует 3 главных сектора, которые потребляют энергию – промышленность, транспорт и здания. Сектор, связанный со зданиями, потребляет около 40% от общего количества энергии. Мы пытаемся найти эффективные методы сокращения расходования энергии, при этом конструируя модель по защите естественной окружающей среды. В своих проектах ученые также разбирали вопросы экологической защиты Арктики, влияние климатических условий циркумполярного региона на здоровье населения, политику правильного питания для людей старшего возраста в северных странах. Помимо лекций и презентаций, участники летней школы побывали на экскурсии в учебно-научном центре энергетических инноваций Высшей школы энергетики, нефти и газа САФУ. So the boiler is quite good. It is totally automated. В лабораториях аспиранты более подробно узнали о процессе горения древесного топлива и об анализе вредных веществ, которые загрязняют атмосферу. Я думаю, один человек с грибами. Может быть, мы можем смотреть на грибы. Нет. I'm not sure that we will have the mushrooms in the... У нас не принято рассказывать о своих грибных местах. Это информация секретная. Поэтому он нам ничего не расскажет. В завершающий день летней школы участники провели рабочий день на учебной базе САФУ в Бабанегово. Там иностранные гости могли удивиться настойчивости комариного десанта и шишкам, которые так и норовили упасть с великанов елей. Доцент САФУ Наталья Бурова провела экскурсию и рассказала о биоразнообразии и экосистемах Арктики. Если мы посмотрим на типичную экосистему тайги ельник-черничной, то вообще для всей тайги характерна четко выраженная вертикальная ярусность и выделяет 4 яруса. Уже в лекционном зале участники летней школы окунулись в атмосферу арктической экспедиции Плавучего университета 2017. Магистрант университета Женевы Шанталь Сименс поделилась своим опытом работы в рамках научно-образовательного проекта САФУ. В своем докладе она анализировала разнообразие фитопланктона в Баренцевом море. Интересно, что тематика летней школы не ограничилась только естественно-научной направленностью работ. Аспирант Арктического университета Тромсё Мортен Васрут высказался о том, что и философия способна решать экологические проблемы арктического региона. Я думаю, что в области экологии философия может помочь оставить идею об антропоцентризме. Вместо того, чтобы воспринимать природу как нечто ценное для человечества, мы также можем осознавать природу как нечто ценное само по себе. То, что хорошо для окружающей среды, не значит, что это обязательно должно быть хорошо для человеческих потребностей. Это новый подход к пониманию природы, и философия может предложить концепты, чтобы развивать именно такое бережное отношение к окружающей среде со стороны человека. Символично, что эмблемой для летней школы аспирантов стал арктический шмель, который ученые САФУ обнаружили во время экспедиции Арктического плавучего университета. Идея, как мохнатый трудяга, должна всегда находиться в движении, в атмосфере полифонии различных концептов. Только в условиях международной мобильности теоретическое научное озарение сможет стать практическим проектом, способным решать конкретные задачи арктического региона. Анна Баданина, Сергей Земских, Дмитрий Коротов, медиацентр САФУ «Арктический мост».